Я бы немножко переформулировал вопрос, не нужен ли фундамент, он нужен всегда. Вопрос, когда им заниматься и какой нужен. Поэтому заниматься нужно фундаментом на этапе проекта. Если у вас вид фундамента монолитная плита, то, скорее всего, у вас его толщина 25-30, и он выдерживает среднюю нагрузку камина Туле-Киви. То есть, единственное, что нужно будет учесть, это расположение камина, так, чтобы теплый пол не зашел под него, а нагрузку нашу он выдержит. Если у вас сваи или лента, то в этом случае вам нужно или вдоль линии свай будет заливать 2 сваи и варить площадку для камина отдельно, или заливать площадочку под камин вот именно в ленточном фундаменте. Но основной момент здесь именно подготовка на этапе проекта.